Я так понял, вы, блядь, телевидение, да? Нет, мы волонтеры, просто вот. Волонтеры, расскажите, что там пиздец, бля. Доведите до президента хоть как-то, блядь. Мы не знаем, блядь. Как это все? Нас, сука, кинули, блядь. Три бригады, блядь, 24, 72 и 79, нахуй. Тупо кинули, блядь, на растерзание, блядь. Мы уехали только спустя, блядь, пока нахуй наших людей не разорвало, блядь. Тупо на куски, блядь, собирали, нахуй, по ветру по веткам забирали нахуй руки, блядь, ноги, кишки нахуй, блядь. И то не оставили, забрали с собой, Мужики, расскажите, пожалуйста. Особое спасибо, особое спасибо. 79-й. Сами бригаде Десанников, которые, блядь, шли на пробег, которые вырвали это все. Также особое спасибо Дропатому Михаилу Васильевичу, командиру батальона, который выводил людей с окружения. Также особое спасибо Орленко, который вместе с ними шел вели эти колонны, выводили людей. Пацаны, а в двух словах, что там происходит? Хорошего ничего. По нам, по нас, на нас отрабатывает Российская Федерация. Мы воюем не сепаратистами, мы воюем с Российской Федерацией. С техникой, с оружием Российской Федерации которые уже ночью идут через кордон, колонны идут, колонны танков. Я не знаю, что там, что в Уралах они везут. И, и ракеты, и снаряды, и туры, все что угодно. Каждый день они работают с той стороны по нам. Каждый день люди несут потери. Каждый день. Об этом сказали 79-я мобильная бригада, которая страдала, которая получала из-за бугра. И мы не можем дать в ответ в территории Они били, а мы не можем дать в ответ. Открытого боя, открытого боя, никто тут не боится. Все воевали, все знают, как стрелять, все, все, нет проблем. Мы прекрасно все понимаем, что за ноль стрелять нельзя. Территория Российской Федерации. А мы это не нам получаем. Почему-то наше правительство, оно просто молчит. И краткие сводки, краткие сводки. Был обстрел, погибло два военнослужащих. И все, на этом все закончилось. Почему-то вот так получается. Почему-то завели части, как-то так получилось, что бандиты, сепаратисты взяли эти части в кольцо и долбали. Вот как-то так получается. Только почему оно так получается? Что надо говорить? Дебильный да есть, сидят. А на самом есть, деле это выясняется, есть военные. Военные. Российской Федерации. Нет никаких сепаратистов. Здесь сепаратистов уже давным-давно выбили. То есть местных там нету, да? Практически. А есть, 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 есть. Но в основном и руководят и руководят Российской Федерации. Авиации нашей нету, если полетели ребята и сбили нахрен. и остался без ничего. Вертолетов нет, самолетов нет, блядь. Огневой поддержки нету, блядь. Пехота, если идет, она идет сама на пролом, блядь. У них блядь, беспилотники летают, как у себя дома. Пожалуйста, сюда, сюда летают. Летают самолеты разведки, блядь, летают, которые через полчаса, через час начинают насыпать на со стороны РФ. чого у, у, у нас не хватає. Що у вас з було? З забезпечення, з оружием? Є? У нас є забезпечення, у нас Нам були припаси скинули з самолету. Але в останній місяць, ми стояли місяць, а після того вийшло так, що скинули не той калібр. уявляєте? Вот месяц кидали той калибр, а потом вот что-то переплутали. А чем вы тогда воевали? Мы не могли чем, ну, артиллерии отстреливать. Так а чем вы воевали? Просто не, не, воевали? Вот БМП у нас, пушка, боеприпасы есть. Против их ограда, да? Да. да это да. все, чем мы можем против Ограда воевать. Что там с командирами? Командирам звонили из прокуратуры. И он реально сидел, рыдал, говорит, блядь, Ебать, обидно нам Командир, за то, что, блядь, с ними Пацанов Владимир. вывел, блядь, Пацанов спас, блядь. А ему из прокуратуры звонят, уже начинают задавать, вопросы. Ля. Это кто? кто там? Майор Орлен. Капитан штаба двух батальона. Майор Орлен. Майорчик, капитан. Майор. Майор. У нас идут какие-то и снабжение армии, непонятно. <как> да. Потому что обратно идет присвоение коштов. Відпивання. Ми скільки відбивання вже тут? П'ятий місяць. П'ятий місяць, як нас призвали, п'ятий місяць. І ми читаємо в інтернеті, 15, 50, 100 мільйонів передали, де вони, що вони з ними зробили, куди вони йдуть, ніхто ж не знає. Перекидається з кармана на карман і все, і продовжується все те саме. З Росією кордон не закритий. Говорять, що прикривають, так, да. наші прикривають. Але є слазейки, через які вони свободно проходять. Наші стояли на позиції, в дорогах. Перед ними просматривається дорога. З включеними фарами їде колона. Їм роблять доповідь, їде колона, Давайте будемо стріляти. Зверху кажуть, ні, не можна. Розвертають орудія в другу сторону, в другу сторону стріляють. Ну, ви Як розуміють? По, по будь-якому випросу, який нас цікавить, що за колона їде, звідки стріляють, хто стріляє, хто над нами літає. Абсолютно на всі питання один відповідь. Ніхто не знає. Все. никто не знает на этом конец. Информации ноль. Нам наши права никто не защищает. Когда в новостях заявляли, что доповедь, я не помню, Фамілії хтось зробив доповідь Порошенку, що боєприпаси, провізія, все було доставлено вчасно і все в них нормально. Коли на самом делі в людей де там нічого не, не було. Хлопці ходили по окопах, де перед ними ще стояли, ходили по посадках по окопах, шукали собі хоч щось знайти. Галетки, тушонки, каші, що там поставалися, пару боночок знайшли, то й слава Богу, щоб ви бачили їх, як вони туди їхали, і побачили, як вони да, там приїхали. Його? Если за эти месяцы взять его соотношение Афганистана, погибших больше, чем за время 9 лет Афганистана. Очень-очень много, очень много. Порвало на части, пацаны. Вот так вот порвало. Вот так вот куски тела, руки-ноги еще. Что со станками? Забрали. Собирают? Забирают кого смогли а, сейчас, ну, тоже... Нет, ну, надо... Даются они Чтобы... приказы, которые батарея, Я, невозможно осуществить. Ну и тому подобное. Да, Потерь да. много? Ой. Да, потери это, скрываются. Это очень много. Потери по прессе. скрывают, Жизнь говорят много. 5, а на самом деле 50. Говорят 3, а на самом деле 30. И так постоянно. Потерь очень лет. много. И... Почему? Ну, Посылают в котел, ну, Смотрите, да, дают, задачу, или дают задачу, мы стоим выполняем задачу, да, да. и э, ну, нас вчера, например, накрыли, вот, градом или минометом, вот, мы говорим, что мы не можем выполнять задачу на этом месте, повторно, потому что, ну, нас обратно накроют, здесь же. Ведь нет, надо дождаться, сели и мы типа... Надо еще трубы. раз выехать, то есть нам да, получилось понимаете. уйти. Это, это ж место просто уже, ну... Надо вернуться и сделать свою работу. Ну, выехали, сделали залп, развернулись, заехали назад. Даже с самой России стреляли. И с самой России стреляют. Слушай, они выезжают. Есть доказательства. Они прямо из это где вы были? Вы стояли где? Донецкая, Луганская область. Да. Луганская область, Ровнопартизанская. Это ровно повсюду, даже не конкретно, нет такого места. Они по всему кордону идут и э, обстреливают. Да, что? Да. Как обеспечение у вас? Но безпечення дається волонтерам, тому що волонтери нам передають, то ми маємо. Від держави, то що дають із-за передають, в основному перепродається. Що ми хочемо? Що ми хочемо? Щоб нас замінили на деякий час. Замінили. Ну, замінили, тому що ми вже в цьому котлі варимося дуже другий час. Нам ротацію не проводять, заміни не проводять. Фізичні, морально люди вже не не ну не можна вже робити. Вот ты видела? А я видел. Вчера на ночь. Не вчера, а за вчера на ночь. Я увидела. Реально. Полтора суток я говорю, боже, помыть. Это что, град или что? Да там все было. Мины, грады, короче, стрелка дня, все. Грады сидели. Грады, грады, у нас уже грады кроют полтора месяца.